Блин. Ты че ебнутый, блядь, серьезно? Знаешь, что я об этом думаю? Не надо сегодня ничего платить, пожалуйста. Короче, блядь, что мы делаем? Да? Ага. Сука. Че на самолет начал прыгать? Потому что он вы какой охуенный. Каргофария. Engine Fare. Слабо такой же построить. Так он летать. Фух, не это год уйдет. Два. Что просто какие-то типы зашли такие. Ай, че за меня взорвали его сишкой и все. Прикинь. Да, было бы не круто. Где ищи фуил памп на. Чувак. Сережа, неси фуил памп! На себя тяни, блять! Сука! Блять! Почему арамары турбине выключен? На шасси сломалось. Ну, значит, самолет вперед ебается. Че страшного, блять, постоянно. Самолет вперед упал. На шасси отпало. Упрыгаем. Ну че страшного, блять. Ищи быстрее второй запуск двигателя. Может, ты мне поможешь, блять? Все, включаем, рано или поздно что-то заработает. О, второй двигатель заработал. Я запустил. Все, тягу на максимум и на себя, Сережа. Да подожди, это он еще даже не раскрутился, мы еще в лес улетим. Там пожары везде. Да похуй, ничего страшного, это ж Арабика Айрландия. Поворачиваю. Тягу на максимум, быстрее, тягу на максимум. Тягу на максимум, тяни на себя. На себя, тяну, штурвал тяну. На себя. На себя. Мы летим. И за нами говно выпадут. Отлично, Сергей. Итак, мы летим. Немножко. Экстремальные условия. Почему с приборы не работают? Мы на Украине, Сережа! Мы на Украине! Крыло влево и впали! У нас движок левый горит! Че происходит, нахуй? Доложи высоту, какая скорость? Топлива сколько осталось? Высота высоко, топливо выкатывается, мы падаем! Мы падаем! В смысле падаем? В прямом! Почему? Что происходит? Почему? Чё за хуйня? Пи-бу-би-бу! Блин! На себя, чё за хуйня? Я тяну на себя, я тяну. Вернее, ты тяни на себя. У нас я прибор ёбаный. Блядь, ёбаный в рот. Теряем высоту. На хуй я прыгаю. Пи-бу-би-бу-би-бу! Куда ты прыгаешь, блядь? Блядь! Серёжа! На самолет просто исчез. Да. Я куда-то вообще в стратосферу улетел. Я в космосе. Я вижу белый свет. Я в космосе. Я тоже в космосе. Это рай? Это ад. Я в раю. Алладин? Это Алладин или Алладин? Мне кажется, это Алладин. Типа просто лечу.